очень хороший продукт, потому что действительно о нем можно петь и песни только петь. Больше никак я не могу сказать, потому что у самой много очень результатов. А сейчас, кто получил результаты, 2-3 человека, выйти и рассказать о своих результатах. То есть представиться фамилия, имя, отчество, кто получил хорошие результаты. Самостоятельно. Я вот для вас лично расскажу. Хорошо. Я сама могу рассказать. Представьтесь. Буквально свежие. Я Раиса Позднякова, с 2020 года в компании, серебряный директор. Жизнь заставила искать мне, значит, плохо было со здоровьем. Ходила в больницу. Больше я туда вообще даже не только не хожу, но, по-моему, я уже не пойду я туда никогда. Вообще ставили диагноз Хоббл. Хоббл — это, чтобы перевести по-русски, это отмирание клеток легкого. Ну, это уже онкология и все. Вот такая вещь. В больнице у нас это не лечат. Искала компанию. Слава богу, что знала Люду. Вот как-то мы с ней связались по телефону. Она мне так очень уверенно сказала: приходи. Я говорю: мне уже все, наверное, ничего не поможет. Это уже вообще все. Она говорит: приходи. Очень настояла, но я пришла. И вот она мне дала 4 этих самых бальзама. Говорит: иди пей, все будет хорошо. На самом деле. С чего началось, это интересно рассказать? Ну да. Началось с того, что очень большие пошли выделения. Это, наверное, с легкого столько всего вышло, шло со всех сторон. Просто можно было открыть рот, а там вот так вот такая вот вещь была. Ну, естественно, тут и гайморит, и все, целая куча вот этих простудных заболеваний, я их никуда не бей. Нос восстановила тем, что капала. И как появились зубные пасты, черную зубную пасту на ночь закладывала в нос. Это очень хорошо. Да, пощипывает. Ну, а как иначе? Чтобы, да? Быстро же. Иначе как вылечиться? Ну вот, значит, гайморит ушел с легкими, а я все время кашляла. Когда пришла, я говорить не могла. У меня он кашель шел, и день, и ночь. Вот кашель ушел. В больницу больше не хожу, но я знаю, что у меня там все нормально. Ну, что еще сказать? А горло? Горло. Просто брала черную зубную пасту и смазывала. Не сразу я к этому пришла. Вначале не знала, что это делать. Потом зубной пастой гланды вот смазывала.